Всем привет! Сегодня мы с вами разберем трек группы «Три дня дождя» «Перезаряжай». Ну что, перейдем сразу к делу. Вступление у нас состоит из лид-гитары. По обработкам здесь гитара Rec 6 с таким вот пресетом, эквализация, SUS2, компрессия и еще одна эквализация, которая срезает высокие частоты. Затем на середине вступления начинает играть драм-партия, также со срезом на высоких частотах. В вокале тут есть airbag. Кстати, про вокал. Напишите в комментах, интересно ли вам увидеть серию разборов его сведения. Я планирую разобрать обработку своего голоса в треках «Отпускай», «За край» и «Перезаряжай». Жду ваше мнение под видео, стоит ли делать несколько таких роликов. Вот так вот звучит вступление полностью. Затем начинается первый припев. Давайте сразу разберем гитары. Ритм гитара. По обработкам здесь гитара Rec 6 с вот таким вот пресетом, эквализация, SUS2 и компрессия. Еще на фоне тут играет соло. По обработкам здесь гитара Rec 6, эквализация, SUS2, реверб, компрессия. Еще тут есть лид-гитара и вступление, но тут она немного изменяется. Во-первых, выключается срез высоких частот, а во-вторых, повышается громкость. И звучит это вот так вот. Вот так все гитары звучат вместе. Переходим к басу. По обработкам у меня на нем также гитара Rec 6, эквализация, SUS2 и компрессия. Насчет барабанов я очень переживал, пытался найти максимально подходящие звуки, ну и нашел что-то подобное. Ну и без обработок тут, конечно же, не обошлось. Давайте послушаем драм-секцию. Если что, звуки барабанов я использовал из Addictive Drums и Splice. Ну и также из драм-китов, которые вы можете увидеть на левой панели. По обработкам у меня есть эквализация на кике, эквализация на первом снейре, эквализация на втором снейре, эквализация на закрытых хай-хетах и эквализация на томе. Также на группе у барабанов у меня есть легкая компрессия и лимитер. И также тут есть параллельная компрессия. Остался только вокал. Вот так звучит лид. Перезаряжай, выстрели в спину за то, что я любил тебя лишь наполовину. Сожги меня, пока я сплю в пустой квартире. Когда в твоих глазах огонь, ты настолько красивая. Даблы с бэками. Перезаряжай, выстрели в спину за то, что я любил тебя лишь наполовину. И аэрбэки. Сожги меня! Вот так вот припев звучит полностью.
переходим к первому куплету. Кстати, у меня есть еще 2 крутых ролика на треке «За край» и «Отпускай». Ссылка уже в описании. Переходите и смотрите. Драм-партия тут абсолютно такая же, как и во вступлении. Бас стал играть целыми нотами. Из гитар тут осталась только лид-гитара и опять со срезом высоких частот. Лид-вокал. Стираешь все из памяти легко и безболезненно. Я со скалом каменным глотаю это месиво. И даблы. Стираешь все из памяти легко и безболезненно. Я со скалом каменным глотаю это месиво. Вот так вот звучит первый куплет. Стираешь все из памяти легко и безболезненно. Я со скалом каменным глотаю это месиво. Молчи со мной, забудь о том, что было. Я запомнил тебя голой, но не помню счастливой. Больше не... Переходим к предприпеву. Барабаны тут играют, как и в припеве. Бас опять играет 8 минутами, но с ямами. И к лид-гитаре добавляется соло. Дальше посмотрим вокал. Лид. Больше нет чувств от сна в одной постели. Я любил тебя в четверг, но я 7 пятниц на неделе. Дабл с бэками. Больше нет чувств от сна в одной постели. Я любил тебя в четверг, но я 7 пятниц на неделе. И аэрбэк. Нет чувств, Вот так звучит предприпев. помню счастливый. Больше нет чувств от сна в одной постели. Я любил тебя в четверг, но я 7 пятниц на неделе. Все остатки сигарет между нами потеряны. Разбивайся зеркала, ведь так сказали мне демоны. Дальше играет второй припев. Тут нету никаких изменений по сравнению с первым. Затем вступает второй куплет. Барабаны тут точно такие же, как в первом куплете и во вступлении. Но думаю, смысла их включать нету, потому что мы их уже слышали, поэтому перейдем сразу к басу. А с ним такая же история. Он абсолютно такой же, как и в первом куплете. Единственное, что тут меняется, это добавление соло-гитары. Вот так вот она звучит. В нем изменилось только то, что добавился шейпербокс и дилей. Вокал лид. Мне мало твоих пощечин, спускайся на метр вниз. Все раны на твоей шее оставлены мной эскиз. Среди всех красок города ты выбрала черный цвет. Сказала, что я солнце, но мертвый рассвет. И дабл с бэками. Мало твоих пощечин, спускайся на метр вниз. Все раны на твоей шее оставлены мной эскиз. Среди всех красок города ты выбрала черный цвет. Сказала, что я солнце, на мертвый рассвет. Вот так вот звучит весь второй куплет. Мало твоих пощечин, спускайся на метр вниз. Все раны на твоей шее оставлены мной эскиз. Среди всех красок города ты выбрала черный цвет. Сказала, что я солнце, на мертвый рассвет. Больше не... Но опять вступает предприпев. В нем нету абсолютно никаких изменений по сравнению с первым, даже в вокале. Ну и потом начинается последний припев. Есть единственное изменение, это то, что в начале вот здесь вот нет такого приглушения. Ну и переходим к проигрышу. Здесь нету никаких изменений по сравнению с припевом, кроме того, что тут нету никакой ямы. Но еще тут добавляется аэрбэк из припева и вступления. Вот так вот звучит проигрыш. Ну и на этом, пожалуй, все. Пишешь музыку? Тогда тебе точно ко мне в паблик ВК. Огненные биты, сведения, аранжировки и полный спектр работы со звуком. Кликай по ссылке в описании и заказывай. И еще, каждый ваш лайк и подписка приближает меня к заветной 1000 подписчиков. Давайте сделаем это вместе. Жмите красную кнопку, включайте колокольчик и погнали дальше слушать результат.